Всем привет, друзья! С вами Блендин. И сегодня я буду играть в закладку бомбу в стендофе. Только что у нас открылся закладка бомбы только что. Ладно, давайте в закладку бомбу поиграем. Вот такие вот у меня скинчики красивенькие, да-да-да. Так, ну что же, пока загружается, я поставлю, так сказать, на паузу, ждите. Ну что же, ребята, вот у нас и открылось. Сэнстоун, просто обожаю Сэнстоун. Так, ладно. Что-то подлагивает немножечко. Так, я на А. Хотя бомб может закупиться немножечко. Ну, давайте флешечку. Мне на нее только и хватает. Ладно. Так. Никого нет. Так. Кто-то идет. Или нет? Боже. Ой. Подлагивает. Блин. Забираюсь реально как какой-то бомж Валера. Ладно, да боже. Ой, ну все, это капец. Где он был? Там? Да блин! Какой я. Ладно, пускай. Блин, на Б что ли? Да ё-махо. Блин, ребята, я против троих. О, да блин! Вообще я играть разучился, ё-махо. Так. -1. Это будет -2, наверное. Ай, блин! Как так-то? Блин, там уже бомба. А, блин! Да ё-моё! Бесит. Кто меня убил? Ну, блин. Можно голды? Нет, нельзя, мальчик. Так. Погнали. Так. Пойду на Б. Эхо. Блин. О. Да ё-моё. Что это? Ай, да блин! Бесит. Ну ты тупой. Ладно. Скажу им то, что тут Блендин. Давай. Я. Да какая... А, да ё-моё, ребята, я не понимаю. Ладно. Что же, берем М4. Так. Куда мы присоединились? Может, кого там раскидывают в прошлый раз? Опа. Блин. Да блин! Тихо. Да блин, с калаша! Ё-моё. Мне это так бесит. Давай, он остался один. Да боже. Против 5. Боже, я не понимаю. Да ё-махо, как так-то? Я вообще только одного убил. Ну ладно. О, можно голубь? А, нет, это там. Так, ну ладно. На гранатке мне не хватает на гранатке. Понятно, понятненько. Ну, вот там раунде я кого-нибудь убью. Так. О. Блин, косуля. Ай. Там тут был? Блин, да ребята, я не понимаю. Ай, зачем смог-то, блин? Вот я тупой. На, минус. Все. Вот это игра, я понимаю, что за калашин говнище какое-то. Ладно. 2 за раунд, нормально. Так. Какое мне оружие? Бам. Что у меня за скидочка? Понятно, ничего. Давай. Блин! Черт возьми. Да боже! Так всегда, что ли, мне не видел? Ах, ё. Так, что там было? Кидаем туда. Ох, ё. Подумай мне еще.
Он не должен. Так, тут... Эх, я... Да блин! Ай! Ну уже. Ладно, ребята, погодите. Наконец-таки мы стащили. Ладно. Приступаем к следующему раунду. Так. М16 мне в помощь. Гранатки. Да. Так, ладно. Охренеть. Короче. Блин, что залагало жестко? О, 2 смока сразу. И кидаем туда все гранатки, которые у нас только есть. Вот это туда. Вот туда. Так, кто-то идет, да? И сюда. Блин, да как так-то? Ладно, успокаиваемся, все хорошо. Фамасик. Так. Ну, конечно. Да, я знаю, там никого не было. Ай, вот это я, конечно, круто дал. С головой своей тупичной. Боже. Да я вообще что-то какой-то лох. Боже, у нас и команда какая-то отсталых. Один я троих убил. Ну да ладно. Блин, боже, ребята, нас сейчас просто вынесут. Ладно, ребята, будем надеяться на лучшее. Ой. Пойду на... Что ж теперь? Так, кто это у нас? О, вот халява. Халява подъехал. На, халявщик. Сейчас будет. Сейчас я ему... нет. Да или нет? Сейчас я ему устрою. Или нет? Ах ты! Чё залагало все? Ребята! Все залагало, боже. Фу, блин, ребята, как мне это бесит. Ладно. Пофиг. Ну куда? Впустую. Блин. Скидчик из меня так есть. Ну куда ты простреливаешь? Ну, боже. Хана мне, пацаны. Хана. Да ё-моё! Приступаем к следующему. Ну ладно, если я тут проиграю, ничего страшного, я думаю, да, я же не в союзниках, так что окей. Давай, подходи. Что ты там расстреливаешь, да? Кидаем лошунчик. Чтобы не... да боже, ребят, я не понимаю, как это работает, а? Ну все, хана. Да ты конченый, а? Не, ну все, ну они просто, ну боже, ребят. Я не понимаю такого смысла. Ну, хотя бы 10 черебра. Ладно, все, выхожу. Отсюда пошли они, как говорится, в жопу. Ладно. Да. Ладно, ребята, погнали. Я не понял. Это что такое? Погнали в закладку бомбы. Только... Что же? Ух, ребята, мне повезло. Как раз таки Сэндстоун. И это очень хорошо. Ну что же. Запускайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну как так-то? Вообще тащим или нет? А что там? Да боже. О, хорош. Айвэс. На-на-на-на-на-на. Что подлагивает жестко.
Капец. Не пойму я что-то. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да блин, да он не может туда убить, ну ты конченый, а? О, господи. Ну ты дебик. Да боже, конченый, что... О, молодец. Угу. Ладно, ребята. АКРчик. Так. Калаш, алкаш. Дебинус. Нет, зачем так делать, а? Просто не понимаю. Вот зачем так делать, а? Боже, блин. Да ё-махо. Ладно, пофиг. Я сам попасть не могу, что говорить. Да вот, кидаю флеш. Залетай. Кидаю тебе в это. Обама. Да блин. Чел, боже, ты конченый. Да кончи. Так я увидел. Так я не понимаю. Что за калаш? Говно, да? Да. И где все? Да блин, ну если он его убьет, то мне не останется никого взять. Чел. Иди сюда. Да блин! Я с калаша не умею играть, да. Да боже, я хотел. Чё у него за скин? Нет у него скинов никаких. Ладно. Что у меня еще тут есть? Попробуем за... Идем. Дыдыщ. Бам. Дыдыщ. Бам. Дыщ. А, там кто-то стреляет, да? Да боже. Да что лагает-то как? Боже, ну я сейчас реально уже телефон сломаю. Ладно, друзья. Мы берем новый интересный. Дайте калаш. Сейчас будет. Кидай. Да, круто я раскидал. Лишь круто, да? Вообще офигенно. Смотрите, как Эхо. Видал? Да блин, да ты конченый, а! Ладно, сорян. Так, ну ты хотя бы играй, боже. Ну что ты делаешь? Ну ты, блин, да ты... Нет, ну так всегда, что ли? Так всегда, объясните мне, а? Да еще и все могу. Друзья, я ничего не понимаю. Ладно, друзья. Это жестко. Боже. Короче, ребята, что-то ни разу я не выиграл за сегодняшнее видео. Так что ладно, ребята, всем пока. До скорых встреч. Пока.